И, ребята, всем привет! Да, и сегодня мы с вами... Я вам сегодня покажу трюки на подводной лодке. Так, сейчас. Ребята, я еще нашел такую фишку. Я выключаю свет. Вот. И это место становится морем. Ну, конечно, у меня сейчас вспышка, ну, точнее, свет на камере. Но это все равно, видите, как красиво. Только что это за дырочки? Ладно, какие-то дырочки. Сейчас я руку вытеру. Ладно, я приплыву сейчас к вам. Так. Ребятушки, привет. В общем-то, первый трюк. Так, это, да, вверх поднимаемся. И теперь смотрите на мой зад. Как бы это странно не звучало. Блин! Видите, какие я фонтаны пускаю? Вот, если что, какое море. Да, красивое. Ладно. Вот что вы видели фонтаны. Ладно, фонтаны дальше. Дрифты! Или просто такой сейчас. Такой полицейский разворот. Полицейский разворот. Ладно, все, ребята, я под воду. Ладно, следующий трюк. Ну, точнее, смотрите, первый трюк это дрифты, второй трюк это, ну, фонтаны, третий трюк это под водой. Да, под водой. Сейчас покажу. Мы такие под водой плаваем, свет делаем. Это просто очень залипательно, так круто выглядит, да? Для вас, наверное, это очень классно, да? Ладно, я, наверное, отдельный ролик запишу, залипательное видео. Ладно, включаю свет сейчас. Вот так. Да, в общем-то, сейчас я назад приплыву. Следующий. Сейчас. Следующий трюк это... Смотрите, да. Сейчас повернусь. И поехали. Видите, как я могу разгоняться. Это был четвертый трюк. Вот. И наконец-то мы подошли к последнему трюку. Раз, два. Тут нет. И немножко не так. Сейчас приплыву. Вот он я. В общем-то, ребята, да... Куда ты плывешь? Смотрите, я сейчас могу... Так, под воду, ребята, опускаемся. И теперь мы потихоньку сейчас. Сейчас. Это знаете, почему круто? Смотрите, как будто в игрульке играл и такой получил новый скин. Ну, то есть играешь на подводной лодке, и там ты получил такой... Да, но на этом все.